Разбираем мотор потихоньку. Но пока. Ну пока, как там? Пока до конца. Ну как состояние? На 5000? На 5 рублей, да. Взяли еще одну гильзу, сняли. Такая же херня. Ну, надо 3 гильзы менять, в общем. Хотя хона нет ни в одной, по-любому, даже в оставшихся. Поэтому ищем 8 гильз за 1500. В обмен на очки. В обмен на вот эти корректора. А ты скажи, слушай, пацанчикам на полном серьезе, если есть у кого-то. Да, пацанчики. Реально. Размер какой? Размер В на них. В? Да. Ну хуй знает. В, не В. Ну В вообще, по идее. На них. А, даже смотри, обколотый, ёп. Да? Что-то не заметил. Ну, может, такая поставлена была. Плюс печаль, размер Б. В. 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 Если у кого-то что-то есть. Да, сидеть у кого-нибудь. Пожалуйста. Мы все купим. Дешевки. Клапан подержи. Хуйню. Там? Ну да. Что-то похолодало. Май. Да, май. А что за бендер у тебя тут? Это? Это робот бендер. Да, видишь? Смотри, турбопечь. Подсмотрена у турбодурней. Моим корешем. Турбодурни это кто? Это люди такие тюнинг тачек. Смотри, какая тачка. Опа, сами сварили и все. Чисто так визуально посмотрели, как у них сделано. Вот такая вот тема. Правда, я не чистил давно. Ага. Вот это вот дует. Мы сейчас покажем. На чем работает? Турбо с наддувчиком. Отработка? Да, вот здесь работочка. Видишь? Кранчик. Кранчик. Чисто так, для примера. Возьмем бензик. Опа.
открывать эти самые. А вот продувка через печку идет. Канальный вентилятор стоит, вот, видишь, на ножку приварен. Видишь, с ведром. Вот так он работает. Включает. Слушай, огонь. И как гараж отапливается. Сейчас он только начинает раскручиваться. То есть ветер, я не знаю, показать. Чуть перчатки получится. Так и бачишь. Соответственно, гараж у тебя утепленный, нет? Да нафиг, у тебя тут такая. Не, гараж утепленная, она нормально отапливает. Минус 25 где-то градусов 17 есть. За час работы.